Всем привет, ребята! Вот, как бы говорится, завершил саночки, которые сани метели экспедиция. В общем, как бы сани получились классные. То есть, ну сейчас все уже, они у меня готовы, все тут сделал. Ну и тут параллельно еще был заказик у меня небольшой, сделал крышку на септик в диаметре 1,40 м. Ну сейчас сначала давайте по саночкам пробежимся, покажу, что, как здесь сделано. Ну и там зацепим эту крышку, тоже покажу. Давайте посмотрим. Ну вот, сами сани, как обычно, моим прицепным. Вот это то, что я делаю. Отбойник. Отбойник, да, я Максиму скажу, чтобы он эти хомуты все-таки сделал на проволоку, уже сам перемотал. Это как эстетика. То есть я это все прицепил. Да, вот все это петли. Вот это капот. То есть я его заклепал и потом уже тут проварил. Все проварено. Стекло он сюда сам, говорит, сделает. Ну, как говорится, сантиметров 5 транспортерную ленту по всей длине. И уже на уголки прихватит. И уже к транспортерной ленте стекло бурановское. Так, вот застежка рундука. Чик. Так, здесь я все закрепил тоже такими же застежками. Вот так они снимаются. И все это дело поднимается. Вот такой капот у нас получился. Вместительное пространство. В принципе, тут много чего можно запихать, да. Это газлифты. Да, сделал вот эти пластины. То есть они не дают перемещаться капоту, то просто его расколотит. Это все дело крепления. Вот так они садятся поверх обвязки. Так, ну крючки-то я все то же самое. Так, такие вот ручки. Все как полагается. Ручка пассажира. Ну, в общем, саночки получились на ура. Отличные. Так что ждем Максима, когда приедет, заберет. Да, и вот параллельно, время было, сделал вот такую крышку на септик. Диаметр 1,42 м вышел. Это борт. Это тоже заказчик говорит, у него деревянная, тяжелая, поднимать. Но это, как говорится, прочно. Все, провар изнутри проварено. Ну, также и снаружи сделал провар. Все, тут и снаружи тоже все проварено. Так что так. Вот такое чудо мы делаем. Вернее, даже вот это чудо. Сани просто класс. Все, всем пока. До новых встреч. Алексей Маркин. ПНД изделия.